Значит, давайте так широко, чтобы всем было место попало. И если говорить про манеру танцю, то треба зразу про те, як танцювати. Назираючи за всіми білоруськими фольклорними гуртами, які мені вдалося бачити некоторые фольклорные записи, навіть ще 27-го года, правда, на жаль, вони без музичного сопровождения, тільки відео, так, об'ясняння. Основная, яка постава и позиция ног, это шостая в классичном танце. Вот ножки просто одна или одной свободно. Можно трошки шире, трошки, ну это уже от того, як у кого служить плечі. Коли їх так поставить, стоять тяжко. Треба ж так, ну, стойчиво. І тепер колені, вони трошечки согнуті, і в той же час треба так сидіти, щоб не сісти низько. Вот ноги повинні бути м'якими. Это уже ви низько сидите, трошки так. Вот. Вони повинні бути м'якими. Для того, коли піднімаєш ногу на танець, щоб плечі заставались на місці. Покойница моя соседка баба Паша сказала так: терпеть не могу я танчить бабы, трэп с подницей. Вот у мужика выправка. И эта выправка для них была вот у чем. Вот эти плечи, голова повинны быть на месте. Не ворухнуться у танца. Не плечами треба танцевать, есть колька-тросушка, специально там потрясывают. Вот. А завжди вот эта вот верхняя частка тела повинна быть такая, как струна. А мальчику не движется. Вот эти цыганочки, это все приятно. Вот руки, это крышечку позднее расскажу. Руки працуют, только тут уже, вот руки вельми региональные. У нашем районе вельми редко поднимаются руки, только в некоторых карагодах и сербиянцев. В основном руки живут вот в этой плоскости. От колена и вот здесь до уровня грудей. Зредку поднимаются уже у них специфичных танцев. То есть они вот тут. Причем и мужские, и женочие такие, но женские такие больше мягкие стремовываются. Это чисто вот природно так стремовывается. Вот, теперь попробуем спочатку. Васильевич, коли ласка лявонику, только тихо, повольно. На нем будуются все остальные, много. Но я лечу так, если вы учите под испан, вальс и тройной приток во всех вариациях, то можно танцевать любой белорусский танец. Главное, что не треба перевариваться с ноги на ногу. Весь час становится. Вот это вот прямая. Теперь нога поднимается не назад вот так, а я бы утюжком наверх. Утюжком таким наверх. Да? И ставим стопу на ногу, на подлогу сразу всю. Не ставьте на носок, не оборот, а просто всю. Бьет элементками, так танцует, это особенный танец, особенная фигура. А так вот сейчас вот таким чином. И теперь мы с вами будем бить подлогу. Как бы этот умот танца чуть. Танцуют тихо, но в ногах может есть. Танцуют по правой ноге. Еще раз сказал скалявонику. И начинаем с правой ноги. Вроде бы все правильно, я не знаю. Простите. У нас это вельми редко. На фольклорных прикладах нашего района это амальство нема. Вот завжди вот такие ноги. Да. Без вот этих. Да, ну часто бывает. Теперь видите, что с этим притоком. Можно поставить руки на пояс, или кому тяжко тримать спину. Головне, чтобы она была ровная, прямая. И вот как бы так, нарочито выпячивает грудь, гордость такую не осуществляет. Не нос задрать, а только грудь. А нос остается вот тут. Вот такие, ну, детали, які вот, если пытать у бабули, они вам не расскажут, это можно только зауважить, это королевство. Когда нам удастся уговорить нашу семью, никто не будет танцевать, вы это, я думаю, побачите. Тоді і партнери треба подобрати. І ще раз лявонику. Зараз, Васильевич, ви потихоньку темп додаєте, добре?
Да, это складано. Я вам скажу, что тройный приток мы с детьми учим на протягу 2-3 месяцев. Покуль я на это зробить так, как надо. Некоторые теперь сучасные дети чуют музыку Баха. Знаете эту музыку? Бах, бах, двойник. Тройного ритма не чуют. Сучасная вся музыка лясь, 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 лясь. Прости, не придумать. А тут тройний ритм, якого дети не чуют. Приходится по плечах ляпать. Добре. Заходите сюда. Катерина Семеновна, заходите к нам. Здравствуйте. Поглядите, что мы тут вытворяем. Проходите. Проходите сюда к нам. Ну, прибрали. Здравствуйте. Мы трошки их поучим, а потом нам танец покажете. Помните ваши пилоты? А вы придумаете их покажете. Леоник. Да. Вы присядьте пока. Сядьте, Семенова. Еще раз Леонику, ну, стараемся. Первый урок, он самый